Ваша честь, я представляю доказательства, мой детализированный счет за воспитание моей племянницы после смерти ее матери, заявила тетя Кэтрин, скользнув папкой через зал суда с уверенностью человека, который никогда не проигрывал спор за праздничным столом. Судья поправил очки и пробежался взглядом по счету на $30,000, где было учтено все, от эмоциональной поддержки до расходов на праздничные торты. Затем он поднял взгляд с выражением, которого я не видела за 3 года учебы в юридической школе. «Миссис Харрисон», — медленно произнес он, — «прежде чем мы продолжим, не могли бы вы объяснить, почему в этом счете не упоминается та регулярная финансовая поддержка, которую вы уже получали на содержание Амелии?» Зал суда взорвался шепотом. Адвокат Кэтрин суетливо перебирал бумаги, а лицо тети побледнело. За мной кузены, пришедшие поддержать справедливое дело матери, начали перешептываться. Я сидела неподвижно, позволяя бомбе, которую я спрятала в документах для ознакомления, сработать. «Это другое», — заикалась Кэтрин, теряя ту самую праведную злость, которой она будто носила доспехи. «Эти деньги предназначались на ее уход, а теперь вы хотите, чтобы я их оплатила снова?» Судья Коулман поднял бровь. «То есть, у вас уже были выделены средства на ее содержание, и теперь вы хотите, чтобы она снова оплачивала те же расходы?» Я коснулась руки моей адвоката, Елены Ривз, наш заранее согласованный сигнал. Она встала плавно, словно выдержанный виски. «Ваша честь, мы хотели бы представить встречные доказательства того, как эти средства действительно использовались». Кэтрин покраснела. «Это нелепо. Я воспитывала эту неблагодарную девочку 8 лет. 8 лет жертв. Жертва». Слово на вкус было похоже на медные монеты. То же слово, которое она использовала, когда запирала меня в комнате за вопросы о маме. То же слово, которое она выплескивала, когда я просила посмотреть семейные фотографии. То же слово, украшавшее каждый упрек, каждую манипуляцию, каждое напоминание о том, что я — бремя, которое она якобы несла. Судья Коулман поднял руку для тишины. Продолжим в упорядоченном порядке. «Миссис Харрисон, пожалуйста, объясните ваш счет». Она расправила жакет с дисконта дизайнерского бренда, купленный на деньги, предназначенные для моего колледжа. После смерти моей сестры я взяла Амелию к себе по доброте сердца. Никто другой этого не сделал бы. Ее отец уже был мертв, а у меня 3 детей. Каждый цент в этом счете — это жертва, на которую пошла моя семья. «Давайте пройдем по каждой позиции», — сказал судья, голос его стал резче. Еда — $8,000. «Миссис Харрисон, разве вы не получали уже регулярные средства на нужды Амелии?» «Ну да, но для семьи из 5 человек этого едва хватало». Адвокат Кэтрин коснулся ее руки, но она оттолкнула его. «Ваша честь, эти программы не покрывают полной стоимости воспитания ребенка». «Нет», — согласился судья. «Именно поэтому вы также получали дополнительную ежемесячную поддержку. Согласно этим записям, этих средств было более чем достаточно на базовые нужды. У меня были расходы». Голос Кэтрин взвился. «Вы знаете, сколько стоят подростки? Одежда, школьные принадлежности, кружки, секции». «Кружки». Впервые заговорила я, голос мой разнесся по залу суда. «Какие кружки, тетя Кэтрин?» Елена коснулась моей руки в предупреждении, но судья Коулман кивнул. Истец может высказаться по этому вопросу. 18 лет молчания прорвались, словно плотина. Мне не разрешали посещать никакие кружки, слишком дорого. Вы говорили, что я должна носить вещи вашей дочери Меган, хотя деньги предназначались на одежду. Я ела другую еду, рис и бобы, пока вы ели стейк. Продолжать. «Ты неблагодарная», — начала Кэтрин, но адвокат схватил ее за руку. «Мисс Мартинес», — мягко сказал судья, — «есть ли у вас доказательства этих утверждений?» Елена передала толстую папку. «Фотографии, ваша честь, школьные записи, показывающие, что Амелии отказывали в экскурсиях из-за неуплаты, показания учителей, давших ей деньги на обед, медицинские записи с указанием недоедания, а также...»
Она подняла маленький кожаный дневник Амелии с 10 до 15 лет, где документально указано, куда действительно шли ее средства. Я вспомнила этот дневник, спрятанный под доской пола, написанный кодом, который Кэтрин никогда не разгадала. Каждый доллар, потраченный на себя, в то время как мне говорили благодарить за крохи. Каждые новые туфли Меган, пока у меня были дыры в обуви. Каждое Рождество, когда мой подарок, это было разрешение сидеть за столом. «Это клевета на характер», — визжала Кэтрин. Я дала ей дом. Я могла бы отдать ее в приемную семью. «Приемная семья могла бы быть добрее», — тихо сказала я. По крайней мере, они бы не украли мое будущее, называя это благотворительностью. Судья Коулман просмотрел несколько страниц, его выражение темнело с каждой. «Миссис Харрисон, эти банковские записи показывают крупные снятия наличных, совпадающие с депозитами пособий. Можете объяснить?» «Я тратила на бытовые нужды в Лас-Вегасе», — сказала Кэтрин, «на Атлантик-Сити, на эти казино». Зал суда погрузился в смертельную тишину. Дети Кэтрин, мои кузены, смотрели на мать с растущим ужасом. «Ваша честь», — сказала Елена, — «мы также хотим представить доказательства образовательного мошенничества». Возражение. Наконец выкрикнул адвокат Кэтрин. Отклонено. Продолжайте. Алина передала еще одну папку. Миссис Харрисон указывала в нескольких юридических документах, что откладывает на колледж Амелии. Эти официальные заявления для государственных и федеральных программ. Но когда Амелии исполнилось 18, фонд колледжа был пуст. 50 тысячных долларов, которые должны были быть на основе пособий, предназначенных для образования, исчезли. «У меня были неожиданные расходы», — пробормотала Кэтрин. «Например, на ремонт вашей ванной?» — спросила я. «Который вы постили везде в Facebook? Или на вечеринку Меган на 16 лет за 15 тысячных доллара? На которую мне не разрешили идти, потому что я не вписывалась в компанию ее друзей». «Мисс Мартинес», — мягко сказал судья, — «понимаю, что это эмоционально». «Но она не просто просит деньги», — сказала я. «Она просит меня оплатить собственное пренебрежение. Финансировать свое же насилие, благодарить ее за то, что украла мое детство и будущее». Лицо Кэтрин стало пурпурным. «Насилие? Я никогда не поднимала на тебя руку». «Нет», — согласилась я, — «но каждый день вы говорили мне, что я убила маму своим рождением, что отец ушел, потому что я слишком много проблем. Вы говорили, что должна благодарить, что вас не оставила у пожарной станции. Вы запирали меня в комнате, когда приходили друзья, потому что я была позором. Вы заставляли есть на кухне, пока ваша настоящая семья ужинала в столовой. Достаточно». Кэтрин ударила кулаком по столу. «Я хочу свои деньги. Я заслуживаю компенсацию за то, что взяла на себя ошибку моей сестры». Слово висело в воздухе, как петля. «Ошибка». Голос судьи Коулмана стал ледяным. «Вы считаете свою племянницу ошибкой?» Адвокат Кэтрин в панике шептал ей на ухо, но ущерб был нанесен. Ее истинное лицо выплыло наружу. «Мы все услышали, что вы имели в виду», — сказал судья. «Мисс Мартинес, хотите что-то добавить?» Я посмотрела на Кэтрин впервые за много лет по-настоящему. Она казалась меньше, лишенной власти, которую держала над скорбящей девочкой. «Только одно, тетя Кэтрин, помните, что вы сказали мне в день, когда я получила полную стипендию в колледж?» Она промолчала. «Вы сказали, что я должна отказаться, что такие, как мы, не ходят в университет, что мне лучше устроиться на работу и начать отдавать вам за все, что вы сделали». Я улыбнулась хитро. Тогда я поняла, что должна уйти. Стать кем-то, кого вы больше не сможете сломать. «И вы стали?» — спросил судья Коулман. Я закончила сама Камлр. Получила полную стипендию в юридическую школу. Сдала экзамен на адвоката с первой попытки. Я расправила плечи. Я стала юристом по правам жертв. Я помогаю детям, которых финансово эксплуатируют их опекуны.
Оказалось, в мире очень много тёть Кэтрин. Судья медленно кивнул. Я услышал достаточно. Миссис Харрисон, ваш иск не просто отклоняется. Я передаю это дело в Департамент социальных служб для расследования мошенничества с пособиями. Вы получили $280 тысяч на содержание вашей племянницы и, по вашему собственному признанию сегодня, считали ее обузой и ошибкой. Представленные доказательства указывают на то, что вы систематически лишали ее самого необходимого, одновременно обогащаясь. Он сделал паузу и продолжил уже жестче. Более того, я рекомендую начать уголовное расследование по фактам мошенничества, пренебрежения обязанностями и злоупотребления доверием. У вас была юридическая обязанность использовать эти средства в интересах мисс Мартинес. Вместо этого вы финансировали улучшение своего образа жизни, подвергая ребенка эмоциональному насилию и лишениям. Адвокат Кэтрин тянул ее к выходу, но она обернулась, слезы текли по лицу. Это были не слезы раскаяния, это были слезы ярости. «Ты разрушила нашу семью», — закричала она. «Нет», — тихо сказала я, — «ты сделала это сама в тот момент, когда выбрала деньги вместо ребенка, которому была нужна любовь». Зал суда начал пустеть. Мои кузены проходили мимо. Меган остановилась, словно хотела что-то сказать, затем резко развернулась и поспешила за матерью. Только Сара задержалась. Ей было 21, и она выглядела потерянной. «Амелия», — прошептала она. «Я не знала про деньги, про то, как с тобой обращались. Я была слишком маленькой, но теперь многое вспоминаю. Разные ужины. Запертая дверь. Прости. Ты тоже была ребенком, мягко сказала я. Это не твоя вина. Елена собирала наши документы, а я сидела в внезапной тишине. Мы выиграли, но победа имела вкус пепла и старых фотографий. «Ты в порядке?» — спросила Елена. «Знаешь, в чем ирония?» Я рассмеялась, но смех вышел пустым. Если бы она любила меня хотя бы немного, я бы дала ей все. Я сейчас хорошо зарабатываю. Я бы помогала ей, поддерживала в старости. Все, что ей нужно было сделать, быть доброй. «Некоторые люди не видят дальше своей жадности», — сказала Елена. На улице перед зданием суда Кэтрин кричала на своего адвоката про апелляции, несправедливость, неблагодарных детей, которые не понимают жертв. Но я больше не слушала. Я 8 лет была ее публикой, наблюдая, как она играет роль мученицы тети, одновременно обчищая мое будущее, как карманник. Телефон завибрировал. Сообщение с незнакомого номера. «Это Меган. Мы можем поговорить? Есть вещи, которые тебе нужно знать о том, куда ушли деньги. Вещи, о которых мама не знает». «Мы знаем», — сказала я вслух и показала сообщение Алине. Она приподняла бровь. «Может быть, интересно. А может, больно». «Чаще всего правда, и то, и другое», — ответила она. В тот вечер я встретилась с Меган и Джеймсом в кафе в центре города. Сара тоже была там, нервно крутя телефон в руках. Они выглядели как дети, пойманные на воровстве печенья, только банка, в которую они залезли, была полна секретов. «Мы нашли документы», — без предисловий начала Меган. «После того, как ты уехала в колледж, мама в панике что-то искала в шкафу. Мы нашли банковские выписки, долги по азартным играм, кредиты, оформленные с использованием твоего номера социального страхования». «Кража личности», — глухо сказала я. «Конечно, мы ее прижали», — добавил Джеймс. «Она сказала, что это для семьи и что ты нам все равно должна. Но мы знали, что это неправильно. Просто не понимали, что делать. Вы были детьми», — повторила я то, что сказала Саре. «Но мы получили выгоду», — тихо сказала Сара. «Мое обучение, их машины, семейные поездки, на которые ты никогда не ездила. Мы жили за счет твоих страданий». «И что теперь?» — спросила я. Они переглянулись. Меган достала чековую книжку. «Мы не можем вернуть тебе детство.
Но можем хотя бы начать. «Мне не нужны ваши деньги», — сказала я. «Это не наши деньги», — твердо сказал Джеймс. Ими они никогда не были. Мы сегодня поговорили с адвокатом. Если уголовное дело пойдет дальше, мы будем давать показания и сделаем все, чтобы тебе вернули украденное. Не все получится вернуть, но... Почему? Перебила я. Почему помогать мне сейчас? Сара потянулась через стол и взяла меня за руку. Потому что ты наша кузина. Потому что то, что она сделала, неправильно. Потому что семья не должна зависеть от банковского счета. И потому, тихо добавила Меган, что мы помним маленькую девочку, которая делилась с нами своим единственным рождественским подарком, хотя у нас их были десятки. Ты заслуживала лучшего, чем дала тебе наша мать. Может, уже поздно быть той семьей, которая была тебе нужна тогда. Но не поздно быть порядочными людьми сейчас. Я заплакала, впервые с тех пор, как Кэтрин взяла меня к себе. Я плакала перед своими кузенами. Это были не слезы боли или ярости. Это было что-то чище. Что-то со вкусом возможности. Уголовное дело заняло бы месяцы. Расследование было бы тщательным. Кэтрин, скорее всего, грозила тюрьма за мошенничество с пособиями, финансовые махинации и кражу личности. Но, сидя в том кафе с 3 людьми, которые выбрали правду вместо удобной лжи, я почувствовала то, чего не испытывала 18 лет. Семью. Не ту, что требует счета за любовь, а ту, что остается, когда правда становится неприятной. Ту, что выбирает справедливость, а не кровь. Ту, что говорит, мы были неправы, и действительно имеет это в виду. Кэтрин предъявила свой счет, $30 000 за детство, лишённое заботы и выданное за благотворительность. Судья ответил своим счетом, $280 000 украденных средств плюс проценты, плюс уголовное дело, плюс потеря уважения собственных детей. Но настоящая цена была записана в дневнике 10-летней девочки, в пропущенных школьных поездках, в ужинах в одиночестве, в исчезнувшем, как утренняя роса, фонде на колледж. У детства нет цены. Но Кэтрин попыталась ее назначить. И теперь она училась тому, что происходит, когда приходит срок оплаты. Когда мы выходили из кафе, Сара взяла меня под руку. «Ну что, кузина, расскажи нам о своей работе по защите прав жертв. Как мы можем помочь?» И впервые в жизни слово «кузина» не прозвучало как напоминание о том, кем я не была. Оно прозвучало как обещание того, кем мы еще можем стать.